Христос воскресе, из мертвых смерти, смерть поправ, и сущего гробе живот даровав. Христос воскресе, из мертвых смерти, смерть поправ, и сущего гробе живот даровав. И нам даровав живот вечный, поклоняемся Его жизненному воскресению. Пасхальное послание патриарха Московского и всея Руси Кирилла, архипастырям, пастырям, диаконам, монашествующим и всем верным чадам Русской Православной Церкви, 2016 год. Смотрите, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божьими. Первое послание святого апостола Иоанна, глава 3, стих 1. Христос воскресен! Этими радостными и жизнеутверждающими словами, сердечно приветствующих вас, дорогие мои, и поздравляю с великим и спасительным праздником Пасхи. Праздником праздников и торжеством торжеств именно Церковь сей святой день устами одного из вселенских учителей святителя Григория Богослова. И в этом заключается глубокий духовный смысл, ибо настолько Пасха превосходит все торжества, не только человеческие и земные, но даже Христовы, и для Христа совершаемые, насколько солнце превосходит звезды. Слово 45 на Святую Пасху. В славном воскресении Господа Иисуса, ставшим важнейшим событием в истории спасения человеческого рода, заключается самый смысл и глубинная суть нашей веры, сердцевина и мощная сила христианского послания миру. Вся наша проповедь в эти дни умещается всего два слова. Христос воскресен, сказавший я, что могу сказать более. Все сказано, восклицает святитель Филарет, митрополит Московский. История человечества после грехопадения Адама – это история непрерывной борьбы добра со злом. Проявив непослушание Создателю, люди впустили в свою жизнь и в мир грех, а вместе с ним страдания и болезни, тление и смерть. Но самое главное, грех разлучил людей с Богом, который зла не сотворил и чушь всякой неправды. Ни один праведник не был способен преодолеть это трагическое разделение, эту огромную духовную пропасть, поскольку исключительно человеческими силами сделать это невозможно. И потому, как говорит святитель Григорий Богослов, мы возымели нужду в Боге, воплотившемся и умершленном, чтобы нам ожить. Иными словами, воскресение Христова стало тем прорывом вечности, благодаря которому была преодолена человеческая ограниченность и удалена жажда единения с Богом. Пасха – это торжество безграничной любви Творца к людям, ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Но что значит праздновать Пасху в мире, отягощенном болью и страданиями, изнемогающим от войн и конфликтов, полном ненависти и злобы? Что значит петь смертью смерть поправ, несущим во гробе живот даровав, когда смерть остается очевидным завершением земной жизни каждого из нас? Безусловно, Пасха не отменяет реального присутствия смерти во вселенной. Но теперь человеческая боль и трагедия земного бытия превозмогаются воскресшим Господом Иисусом, даровавшим нам, Его ученикам и последователям, необоримую надежду на обретение вечной жизни. Смерть отныне для нас, христиан, более не разлука, но радостная встреча и чаемое воссоединение с Богом. Христос, первенец из умерших, показал нам единственно возможный путь преодоления греха и смерти. Это путь любви. И об этой любви мы призваны свидетельствовать всему миру. И свидетельствовать призваны в первую очередь примером собственной жизни. Ибо потому узнают все, что мы ученики Спасителя, если будем иметь любовь между собой. Любовь, которая, по слову апостола Павла, есть совокупность совершенств, это наивысшая и величайшая из христианских добродетелей. С переходом в вечность, когда мы сподобимся узреть самого Господа, наша вера превратится в знание, а надежда на спасение по милости Божией достигнет осуществления. Однако же любовь никогда не перестанет и никогда не изменится. Как замечательно пишет святитель Игнатий Брянчанинов, совершенство христианства состоит в совершенной любви к ближним. А что значит совершенная любовь? Это любовь, которая простирается до любви к незнакомым людям, к недоброжелателям и даже к врагам. Это любовь жертвенная, которая превосходит всякое человеческое разумение, поскольку не укладывается в рамки обыденной житейской логики. Стяжать ее можно через духовный подвиг, привлекающий благодать Божию, которая и дарует нам возможность отвечать любовью на ненависть и добром на зло.
Именно такую любовь явил к нам Христос, ради нашего спасения, претерпевший страшное унижение, крестное страдание и мучительную смерть. Его всепобеждающий и всенаполняющий любовью был до основания сокрушен ад, а для всего человечества открыты, наконец, врата рая. В любых обстоятельствах жизни мы призваны помнить о том, что на самом деле силы зла иллюзорны и не столь велики, ибо не могут сравниться с силами любви и добра, единый источник которых – Бог. Будем помнить и о том, что лучший ответ и действенное средство противления греху и неправде – наша искренняя, исходящая из глубины сердца молитва, и прежде всего молитва соборная, возносимая в храме за богослужение, наипаче уже при общении тела и крови самого Спасителя в таинстве Евхаристии. Переживая ныне великую пасхальную радость и созерца с благоговением и трепетом восставшего от гроба Христа жизнодавца, поделимся же сей спасительной радостью с ближними и дальними, дабы и они узрели неизреченное сияние божественной любви, и вместе с нами благословили и прославили всечестное и великолепное имя Отца и Сына и Святаго Духа. Превосходящий всякое разумение спасительный свет воскресения Христова, да озарят неизменно наш жизненный путь, просвещая и утешая нас, делая причастниками и наследниками Небесного Царствия. Радуйтесь, дорогие мои, ибо воистину воскресе Христос Бог. Патриарх Московский всеярущий Кирилл, Пасха Христова, 2016 год. Христос воскресе! Воистину воскресе!